Весь день 2 мая, по сути, был организован моим другом, к которому я заехал в гости в американский Ванкувер. И начался он с гольфа, а точнее с интересной истории. У нас в Питере зима, период не сезона, когда в гольф можно поиграть только на симуляторе. И вот, уже имея планы на поездку в Вашингтон-Орегон, я как-то решил просто ради прикола проверить на симуляторе какие-нибудь поля из этих краев. И нашел поле Орегон Гольф-клуб, которое мне прям зашло, да и выглядело красиво. Поделился с товарищем этой находкой, а он мне в ответ: да, знаю такое, играл на нем вживую. Что? Начинаю гуглить, поле на самом деле совсем рядом. Но это частный клуб, человеку со стороны не попасть. Выяснилось, что у друга знакомые по работе имеют членство в клубе, и он договорился, чтобы мы в качестве гостей смогли там сыграть в мой приезд. Вот так я оценил разницу в прохождении поля в реале и виртуале. Вживую оно сильно поразило своими огромными перепадами высот, а панорамы на некоторых лунках захватывали дух. Особенно на второй девятке. Первую девятку мы играли в парный скрэмбл. Битва выдалась невероятно жаркой и было не до съемок. Победа досталась товарищу и его знакомому на последней лунке, когда они забили пат с нескольких метров. После гольфа мы заскочили пообедать в небольшой, но очень колоритный городок Вилламет, немного южнее Портленда, где я даже успел немного прогуляться. Двумя днями позднее, кстати, мы заскочили в еще один маленький, но очень приятный городок к югу от Портленда – Лейк-Освего. Все же есть что-то притягательное в улочках с такой компактной архитектурой и неспешным вайбом. Sometimes they have not like are too long. And the funniest part is that they used to fight when it was like 2 different hits. And she's just like, oh, thanks, man. Like, А из Вилламета мы поехали на картинг. После разгрома, который товарищ учинил мне годом ранее на трассе Лас-Вегас Мотор Спидвей, я даже немного побаивался этого челленджа. Точнее, мне не хотелось выяснить, что я напрочь растерял все свои гоночные скиллы. Но результаты вышли довольно неплохими. Да, я проиграл, но совсем немного. Учитывая нашу разницу в классе, так и должно было быть. 4 мая мы наведались сюда еще раз и даже неплохо зарубились с местными. Трасса Пац-Акрес мне реально зашла.
Лучшие времена этой недели. Дима третий на этой неделе, а я попозже выпал. А, нет, я на второй части экрана как раз. Лучшие на этой неделе. После картинга пришло время туристической жемчужины этих мест. Мы поехали к водопаду Малтномах. Вообще в этих местах река Колумбия является границей между штатами Орегон и Вашингтон. И по мере углубления в каскадные горы ее берега становятся более обрывистыми и живописными, причем с обеих сторон. Формально это даже называется ущельем реки Колумбия. А по южному берегу, со стороны штата Орегон, есть чудесная дорога – историческое шоссе реки Колумбия, которое идет сверху и местами выходит к краю начала этого ущелья. На одном таком изгибе дороги есть шикарная смотровая площадка – Crown Point с домиком Vista House прямо на берегу отвесного обрыва. И вот теперь даже не знаю, что красивее – вид на это место или вид с этого места. А еще через 10 километров на восток мы добрались до водопада Малтномах. Он находится в штате Орегон, на левом берегу Колумбии. Это водопад на ручье, впадающем в реку. Его особенность в том, что он легко доступен для посещения. Туда можно добраться прямо с автострады. И это делает Малтномах одним из самых популярных туристических мест штата. Более 2 миллионов посетителей ежегодно. Иногда въезд даже приходится перекрывать из-за отсутствия свободных мест на парковке. Но нам пришлось немного прогуляться через лес до водопада по другой причине. Часть подъездов была закрыта из-за ремонта дороги. Но водопад однозначно стоит того, чтобы его увидеть. Он состоит из 2 каскадов – 165 метров верхний и 21 метр нижний, а общая высота достигает 189 метров. Но при этом он очень узкий, что создает впечатление чертовски стройного потока падающей воды. А смотровой мостик добавляет ему эстетики. Этакий стильный аксессуар-пояс. Невероятный контраст по сравнению со сноквалами. Но это был не единственный водопад, который я увидел в этих краях. В последний день пребывания в Ванкувере мы еще наведались на трейл к водопаду Уаклелла. Это довольно простая и приятная прогулочная тропа в лесу, проходящая вдоль ручья. Очень живописное место, особенно весной. По пути там есть еще пара мелких водопадиков, один из которых показался мне особенно интересным. Своим мягким, едва уловимым потоком воды, как будто это легкий расслабляющий душ. Ну а сам Уаклелла – довольно мощный поток, разделенный на 2 каскада, с фишкой в самом ландшафте.
Скалы окружают водопад полукругом, как ротонда. Получается эффект красивого, но немного тесного зала, который усиливает впечатление. Я попытался было заснять это дроном, но девайс постоянно пугался близости скал и деревьев, а отключить датчики обнаружения препятствий пугался уже я. Тема водопадов и воды в этих местах вообще главная. Мы же еще успели сгонять до дамбы Бонневиль на реке Колумбия. Она хоть и действующая, но с бесплатным доступом для посетителей. Получилась почти что экскурсия. А на 3 мая были вообще особые планы. Прокатиться несколько сот километров по живописнейшему шоссе номер 1 вдоль берега Тихого океана. Но это тема для отдельного видео.